говорила роща золотая березовым веселым языком. И журавли, печально пролетая, уже не жалеют больше ни о ком. Кого жалеть? Ведь каждый в мире странник пройдет, зайдет и вновь оставит дом. А всех ушедших грезит конопляник с широким мезенцем над голубым прудом. Стою один среди равнины голой, а журавли относит ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего в прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Не огорят рябиновые кисти, от желтизны не пропадет трава. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. А если время ветром разметая, скребет их все в один ненужный ком. Скажите так, что роща золотая отговорила милым языком. Мелколесье, степь и дали, свет луны во все концы. Вот опять вдруг зарыдали разливные бубенцы. Неприглядная дорога, да любимая навек, по которой ездил много всякий русский человек. Эх, вы сани, что за сани, мерзлый звон осин. У меня отец крестьянин, ну а я крестьянский сын. Наплевать мне на известность и на то, что я поэт. Эту тяжеленькую местность не видал так много лет. Тот, кто видел хоть однажды этот край и эту гладь, тот почти березки каждой ножку рад поцеловать. Как же мне не прослезиться, если с венкой встынет звень? Будет рядом веселиться юность русских деревень. Гармошка, смерть, отрава, знать 100 год под этот вой. Не одна лихая слава Пропадала трон травой. Белая береза под моим окном принакрыла снегом точно серебром. На пушистых ветках снежной каймой распустились кисти белый бархат мой. Стоит береза в полной тишине, и горят снежинки в золотом окне, а заря лениво, обходя вокруг, отсыпает ветки новым серебром. Сергей Есенин. Ночь. Тихо дремлет река, темный бор не шумит, соловей не поет, и дергач не кричит. Ночь, вокруг тишина, ручеек где шурчит, своим блеском луна все вокруг серебрит. Серебрится река, серебрится лучей, серебрится трава орошенных степей. Ночь, вокруг тишина, в природе все спит. Своим блеском луна всем вокруг серебрит. Сергей Есенин. Поет зима, аукает, поет зима, аукает, мохнатый лес баюкает. До звона сосняка, а по двору метелица, ковром шелковым стелится, но больно холодна. Воробушки игривые, как детки сиротливые, прижались у окна, озябли пташки малые, голодные, усталые, и жмутся поплотней, а вьюга с ревом бешеным стучит по ставням свешенным,
и злится все сильней, и дремлет пташки нежные под эти вихри снежные у мерзлого окна. И снится им прекрасное в улыбках солнце ясное, красавица весны. Сергей Есенин. Молитва матери. На краю деревни старая избушка. Там перед иконой молится старушка. Молитва старушки сына поминает. Сын в краю далеком родину спасает. Молится старушка, утирает слезы, а в глазах усталых расцветает грезы. Видит она поле перед боем, где лежит убитым сын ее героем. На груди широкой брызжет кровь, что пламя, а в руках застывших вражеское знамя. И от счастья с горем вся она застыла, голову седую на руки склонила, и закрыли брови редкие сединки, а из глаз, как бисер, сыплются слезинки. Я помню чудное мгновение. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлении грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь прорыв мятежный рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточения тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. И в душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в упоении, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь. Анна Ахматова. И упало каменное слово. И упало каменное слово на мою еще живую грудь. Ничего, ведь я была готова, справлюсь с этим как-нибудь. У меня сегодня много дела, надо память до конца убить. Надо, чтоб душа окаменела, надо снова научиться жить. А не то горячий шелест лета, словно праздник за моим окном. Я давно предчувствовала этот светлый день и опустелый дом. Семен Petrovich Danilov, Minken Tuktum. My pride, arriving at a corner of the world. When I see I come from the land of Sakha. When I greet with Sakha words, people welcome me with smiles content, offering their hands like to friends. Then they look at me, I comment, many sign and raise their opinion. Freezing in winter, sweating in summer, able to resist hardships, to win in fights. But it's what they think me to be like. When they look at me, a man who is hardly a hunter, having harvested powerful predators and furry animals, they admire me as if I was someone who makes his country rich. Then they look at me, a countryman, is I'm a feeling gold and diamonds, crossing wells, climbing mountains, growing else the rich of my native land, kind of man.
At moments like this, I start missing my dear homeland, great hunters, hardworking farmers, gentle and humble people of my land. And I'm thankful to all of them, and I feel proud that I'm Sakha. Я бываю в поездках далеких, в самых разных бываю краях, и тяжелых дорогах, и в легких, и дворцах, и обычных домах. В этих страстях правым законным адрес свой от людей не тая, сообщаю я новым знакомым, что родился в Якутии я. Руки жмут мне теплее и охотней, приглашают к огню очагов, будто я знаменитый охотник в ореоле тайги и снегов. Будто я добываю алмазы, как в горой, алмазной пыли. Будто я показал им оазы и просторы якутской земли. И тогда я тоскую сильнее по земле, где живу и дружусь. И горжусь я по своему ею, якутским народом горжусь. Сирханнык дамыны гартиен, саха сиреттен сылжабын, дейдақ біне, сахалы тылынан уруй әттақ біне, жон көрсүрлер әяғас мечәрінен, доғыр кейлеріне илилерін берен. Онна мейген бұл бүре бәйебет, ордук саны үтікті көрілер, тымныйға томот куяска бұспут, лартан чағайбат, долантан толлы бат, кихи кене кейлini көрсүрлер. Анна миген бұл часысық кейіне чулу бұчықты үтікті көрілдер. Кыр арчарқыты қалындақ кемтетөді. Умсону харулудай тұтын байыпыт кейлі мақтыны көрселдер. Анна миген мамықта бе алмашыт камышыт вәдіне көрілдер. Сері сирғайар қаяны анқарар, саған сері бараман байыланлар тымас мәрке. Атчаға барға байдайдың барақсаны, жылу бұлчыт үріет үләет, кәрсе сәмәдінің барақсаны, ұлы мақтанған айманан ақтығын. Саха болбутунан кен туттабын. Меня зовут Данил Варчин. Я учусь в 7 классе в Маганинской школе. Михаил Юрьевич Лермонтов. Листья в поле пожелтели. Листья в поле пожелтели, и кружатся и летят, лишь бы ру пониже ели, зелень мрачную хранят. Под невисшую скалою уж не любит меж цветов, пагор отдыхает порою от полуденных трудов. Зверь отважный поневоле, скрыться где-нибудь спешит, носит туз и поле, сквозь туман лишь серебрит. Меня зовут Петрова Роза, учусь в 7 классе Маганинской средней школы. Марина Ивановна Светаева. Облачко. Облачко. Белое облачко с розовым краем. Выплыло вдруг, розовея последним огнем. Я поняла, что грущу не о нем, и закат мне почудился раем. Облачко. Белое облачко с розовым краем. Вспыхнуло вдруг, отдаваясь вечерней судьбе. Я поняла, что грущу о себе, и закат мне почудился раем. Облачко, белое облачко с розовым краем, кануло вдруг беспредельно с движением кри. Плача о нем, я тогда поняла, что закат мне почудился раем. Чемизов Егор. 6 класс. Маганинская средняя общеобразовательная школа. Михаил Юрьевич Лермонтов. Утес. Ночевала тучка золотая на груди утеса великана. Утро в путь она умчалась рано, по лазури весело играя, но остался влажный след в морщине старого утеса. Одиноко он стоит, додумался глубоко, и тихонько плачет он в пустыне. Попов Иван, 6 класс, Маганинская средняя школа. Александр Сергеевич Пушкин. Ивану Ивановичу Пушкину. Мой первый друг, мой друг бесценный, и я судьбу благословил, когда мой двор уединенный, печальным снегом занесенный, твой колокольчик огласил. Молю святое провидение, да голос мой душе твоей дарует тоже утешение, да озарит он заточение лучом лицейских ясных дней.
Степанов Саян, 6 класс, Маганинская средняя общеобразовательная школа имени Степана Ивановича Тимофеева Кустуктанов. Евгений Абрамович Боротынский. Весна. Весна, весна, как воздух чист, как ясен небосклон. Своей лазурью живой слепит мне очи он. Весна, весна, как высоко на крыльях ветерка, ласкаясь к солнечным лучам, летают облака. Шумят ручьи, блестят ручьи, взрывев река несет на торжествующем хребте поднятый ею лед. Еще древа обнажены, но в роще ветхий лист, как прежде под моей ногою, и шумен, и душист. Под солнце самое взвился, и в яркой вышине невзримый жаворонок поет заздравный гимн весне. Что с нею, что с моей душою? С ручьем она ручей, с птичкой птичка, с ним журчит, летает в небе с ней. Афанасий Афанасьевич Фет, я пришел к тебе с приветом. Я пришел к тебе с приветом рассказать, что солнце встало, что оно горячим светом по листам затрепетало. Рассказать, что лес проснулся, весь проснулся веткой каждой птицей встрепенулась, весенний полон жажды. Рассказать, что с той же страстью, как вчера пришел я снова, что душа все так же счастью и тебе служить готова. Рассказать, что отовсюду на меня весельем веет, что не знаю сам, что буду петь, но только песня зреет. Афанасий Афанасьевич Фет, уж ветбася пушистая, раскинулась кругом. Опять весна душистая повеяла крылом. Станицы тучки носятся, теплом озрены, и в душу снова просятся пленительные сны. Везде разнообразную картиной зянет взгляд. Шумит толпою праздною, народ чему-то рад. Какой-то тайной жаждою мечта располнена, и в душою каждую проносится весна. Михаил Юрьевич Лермонтов, нищий. У врат обители святой стоял просящий подаяние, бедняк иссохший чуть живой, от глада, жажды и страдания. Куска лишь хлеба он просил, и взор являл живую муку, и кто-то камень положил в его протянутую руку. Так я молил любви твоей, слезами горькими, с тоскою. Так чувства лучшие мои обмануты навек тобою. Иван Алексеевич Бунин. Гаснет вечер, даль синеет. Гаснет вечер, даль синеет, солнышко садится, степь да степь кругом, и всюду нива колосится. Пахнет медом, зацветает белая гречиха. Звонок вечерний из деревни долетает тихо, а вдали кукушка в роще медленно кукукает. Счастливо тот, кто на работе в полю заночует. Гаснет вечер, скрылось солнце, лишь закат краснеет. Счастлив тот, кому зарее теплый ветер веет. Максимов Люс, 6 класс, Маганинская средняя школа. Александр Сергеевич Пушкин, Анна Керн. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Томление, грусти безнадежной, тревога в шумной суеты. Звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы. Бур порыв мятежный рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточения тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. В душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты,
как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в упоении, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь. Данила Спиридон, 6 класс, Маганинская средняя общеобразовательная школа имени Степана Ивановича Тимофеева Султанова. Сергей Александрович Есенин, Пороша. Еду тихо, слышен звон, под копытом на снегу. Только серые вороны расшумелись на лугу. Заколдован невидимка, дремлет испуск сказку сна. Сумно-белой косынкой поднялась со сна. Понагнулась, как старушка, оперлась на клюку, а над самой макушкой долбит дятел на суку. Скачет конь, простору много, валит снег и стелит шаль. Бесконечная дорога убегает лентой вдаль. Чемезова Руидана, ученица 10 класса Маганинской средней общеобразовательной школы имени Степана Ивановича Тимофеева Кустуктана. Песня «Русь» Гриши Добросклонова из поэмы «Кому на Руси жить хорошо». Ты и убогая, ты и обильная, ты и могучая, ты и бессильная, матушка Русь. В рабстве спасенное, сердце свободное, золото, золото, сердце народное. Русь не шелохнется, Русь, как убитая, а загорелась в ней искра сокрытая. Встали небужены, вышли непрошены, жито по зернышку, горы наношены. Рать подымается неисчислимая, силой в ней скажется несокрушимая. Ты и убогая, ты и обильная, ты и забитая, ты и всесильная, матушка Русь. Кирьянов Николай, 6 класс, Маганинская средняя школа. Александр Сергеевич Пушкин, Ивану Ивановичу Пущину. Мой первый друг, мой друг бесценный, и я судьбу благословил, когда твой двор уединенный, песчаным снегом занесенный, твой колокольчик огласил, молю святого провидения, да голос мой твоей душе дарует тоже и тишин. На лицейский глаз... Лучом лицейский ясный день. Чемезов Данил, ученик 10 класса Йоркской средней общеобразовательной школы имени Саввы Ивановича Тарасова. Федор Иванович Тютчев. С какою негою, с какой тоской влюбленной твой взор, твой страстный взор изнемогал на нем. Бессмысленно нема, как опаленный небесной молнией огнем. Вдруг от избытка чувств, от полноты сердечной, вся трепет, вся в слезах, ты повергалась ниц. Но скоро добрый сон, младенчески беспечный, сходил на шелк твоих ресниц. И на руки к нему голова твоя склонялась, и матери нежней тебя лелеял он. Стон замирал в устах, дыхание уравнялось, и тих, и сладок был твой сон. Однесь, о, если бы тебе тогда приснилось, что будущность для нас обоих берегла, как уязвленная, ты б с воплем пробудилась, или в сон иной бы перешла. 1837 год. Потапова Мария, ученица 9 класса Ердской средней общеобразовательной школы имени Саввы Ивановича Тарасова.
Федор Иванович Тютчев. О, как убийственно мы любим, как в буйной слепоте страстей, мы то всего вернее губим, что сердцу нашему милей. Давно ль, гордясь своей победой, ты говорил, она моя? Год не прошел, спроси и сведай, что уцелела от нея. Куда ланит девались розы, улыбка уст и блеск очей? Все опалили, выжгли слезы горючей влагою своей. Ты помнишь ли при вашей встрече, при первой встрече роковой, ее волшебный взор и речи, и смех младенческий живой? И что ж теперь, и где все это? И долговечен ли был сон? Увы, как северное лето, был мимолетным гостем он. Судьбы ужасным приговором твоя любовь для ней была, и незаслуженным позором на жизнь ее она легла. Жизнь отречения, жизнь страдания в ее душевной глубине, и оставались вспоминания, но изменили и они. И на земле ей дико стало, очарование ушло, толпа, нахлынув грязь, топтала то, что в душе ее цвело. И что ж от долгого мучения, как пепел сберечь ей удалось? Боль, злую боль ожесточения, боль без отрады и без слез. О, как убийственно мы любим, как в буйной слепоте страстей, мы то всего вернее губим, что сердцу нашему милей. 1851 год. Сидорова Ульгуна, ученица 9 класса Ерской средней общеобразовательной школы. Федор Иванович Тютчев. Я встретил вас, и все былое в отжившем сердце ожило. Я вспомнил время золотое, и сердцу стало так тепло. Как поздней осенью порою бывают дни, бывает час, когда повеет вдруг весною, и что-то встрепенется в нас. Так, весь обеян дуновением тех лет душевной полноты, с давно забытым упоением смотрю на милые черты. Как после вековой разлуки гляжу на вас, как бы во сне, и вот слышнее стали звуки, не умолкавшие во мне. Тут не одно воспоминание, тут жизнь заговорила вновь, и тоже в вас очарование, и в та ж душе в моей любовь. 1870 год. Латышев Гриша. Нарбедонтов Эрсан. Ученики 5 класса Йоркской средней общеобразовательной школы имени Савва Ивановича Тарасова. Михаил Юрьевич Лермонтов. Бородино. Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спаленная пожаром, французу отдана. Ведь были же схватки боевые, да говорят еще такие. Недаром помнится Россия про день Бородина. Да, были люди в наше время, не то что нынешнее племя. Богатыри не вы, плохая им досталась доля, немногие вернулись с поля. Когда б на то не Господня воля, не отдали бы Москвы. Мы долго молча отступали, досадно было, боя ждали, ворчали старики. Что ж мы, на зимние квартиры? Не смеют, что ли, командиры чужие изорвать мундиры, о, русские штуки. И вот нашли большое поле, есть разгуляться где на воле. Построили редут, у наших ушки на макушке, чуть утро осветило пушки. И леса синие верхушки, французу тут как тут. Забил заряд для пушку туго и думал, угощу я друга. Постой-ка, брат Мусью, что ж тут хитрить, пожалуй, к бою. Уж мы пойдем ломить стеною, уж постоим мы головою за родину свою. 2 дня мы были в перестрелке, что толку в этой безделке? Мы ждали 3-й день, повсюду стали слышны речи.
пора добраться до картечи. И вот на поле грозной сечи ночная пала тень. Прилег удел лафета, и слышно было до рассвета, как ликовал француз. Но тих был наш бивак открытый, кто кибель чистил весь избитый, кто штык тащил, ворча сердито, кусая длинный ус. И только небо засветилось, все шумно вдруг расшевелилось. Фигнул за строем строй, полковник наш раздем был хватом. Слуга царю, отец солдатам, дожали его сражен булатом. Он спит, в земле строй. И молвил он, сверкнув очами: не ребята, не Москва за нами, умрем ж под Москвой, как наши братья умирали, и умереть мы обещали, и клятву верности держали. Мы в Бородинский бой. Но ж был денек, сквозь дым летучий, французы двинулись как тучи, и все на нас рядут. Уланы с пестрыми значками, драгуны с конскими хвостами, все привыкнули перед нами, все бывали тут. Вам не видать таких сражений, носили знамена как тени. В дыму огонь блестел, звучал булат, картечь визжала, рука бойцов колоть устала, и яром пролетать мешала гора кровавых тел. Изведал враг тот день немало, что значит русский бой удалый, наш рукопашный бой. Земля тряслась, как наши груди, смешались в кучу кони люди, и залпы тысячи орудий слились в протяжный вой. Вот смерклась, были все готовы, за утро бой затеять новый и до конца стоять. Вот затрещали барабаны и отступили басурманы. Тогда считать мы стали раны, товарищи, считать. Да, были люди в наше время, могучие, лихое племя, богатыри не вы. Плохая им досталась доля, немногие вернулись в поле. Когда б на то не Божья воля, не отдали бы Москвы. Но ж был денек, сквозь дым летучий, французы двинулись как тучи, и все на нас идут. Уланы с пестрыми значками, драгуны с конскими хвостами, все привыкнули перед нами, все бывали тут. Вам не видать таких сражений, носили знамена как тени. В дыму огонь блестел, звучал булат, картечь визжала, рука бойцов колоть устала, и ядром пролетать мешала гора кровавых тел. Изведал враг в тот день немало, что значит русский бой удалый, наш рукопашный бой. Земля тряслась, как наши груди, смешались в кучу кони люди, и залпы тысячи орудий слились в протяжный вой. Вот смертность, были все готовы, за утро бой затеять новый и до конца стоять. Вот затрещали барабаны и отступили басурманы. Тогда считать мы стали раны, товарищи, считать. Да, были люди в наше время, могучие, лихое племя, богатыри не вы. Плохая им досталась доля, немногие вернулись в поле. Когда б на то не Божья воля, не отдали бы Москвы. Юрьевич Лермонтов. Смерть поэта. Погиб поэт, невольник чести, пал, оклеветанный молвой, свинцом в груди и жаждой мести, поникнув гордой головой. Не вынесла душа поэта позора мелочных обид. Восстал он против мнений света, один, как прежде, и убит. Убит, к чему теперь рыдания, пустых похвал ненужный хор и жалкий лепет оправдания. Судьбы свершился приговор. Не вы сперва так злобно гнали его свободный, смелый дар, и для потехи раздували чуть затаившийся пожар. Что ж, веселитесь, он мучений последних вынести не мог. Угас, как светоч дивный гений, увял торжественный венок. Его убийца хладнокровно навел удар, спасения нет. Пустое сердце бьется ровно, в руке не дрогнул пистолет.
И что за диво издалека, подобный сотням беглецов, на ловлю счастья и чинов. Заброшен к нам по воле рока, смеясь, он дерзко презирал земли чужой язык и нравы, не мог щадить он нашей славы, не мог понять сей миг кровавый, на что он руку поднимал. И он убит, и взят могилой, как тот певец неведомый, но милый, добыча ревности глухой, воспетый им с такой чудной силой, сраженный, как и он, безжалостной рукой. Зачем от мирных нег и дружбы простодушной вступил он в этот свет, завистливый и душный, для сердца вольного и пламенных страстей? Зачем он руку дал клеветникам ничтожным? Зачем поверил он словам и ласкам ложным? Он, с юных лет постигнувший людей. И прежний, сняв венок, а не венец терновый, увитый лаврами, надели на него. Но иглы, тайные и сурово, язвили славное чело. Отравлены его последние мгновения коварным шепотом насмешливых невежд, и умер он с напрасной жаждой мщения, с досадой тайною обманутых надежд. Замолкли звуки чудных песен, не раздаваться им опять. Приют певца угрюм и тесен, и на устах его печать. А вы, надменные потомки, известной подлостью прославленных отцов, пятою рабскую поправшие обломки, игрою счастья обиженных родов, вы, жадною толпой стоящие у трона, свободы, гения и славы палачи, таитесь вы под сенью закона, пред вами суд и правда, все, молчи. Но есть и Божий суд на перстнике разврата, есть грозный судья, он ждет, он недоступен звону злата, и мысли и дела он знает наперед. Тогда напрасно вы прибегнете к злословию, оно вам не поможет вновь, и вы не смоете всей вашей черной кровью поэта праведную кровь. Михаил Юрьевич Лермонтов. Парус. Белеет парус одинокой в тумане море голубом. Что ищет он в стране далекой, что кинул в краю родном? Играют волны, ветер свищет, и мачта гнется и скрипит. Увы, он счастья не ищет и не от счастья бежит. Под ним струя светлей лазури, над ним луч солнца золотой, а он, мятежный, просит бури, как будто в бурях есть покой. Няня. Подруга дней моих суровых, голубка дряхлая моя, одна в глуши лесов сосновых, давно-давно ты ждешь меня. Ты под окном своей светлицы горюешь, будто на часах, и медлят поминутно спицы в твоих намушенных руках. Глядишь, забытые ворота на черный отдаленный путь. Тоска, предчувствие заботы теснят твою внечасно грудь. То чудится тебе.